Синий угол Чайканин Роман, клуб Челленджер, Росмир. Он выходит 3 раунда, 2 минуты. Красного угольника отдыхает Магомедов Рабадан. Силовые весы. Боксер 2009 года рождения. Второй год занимается боксом под руководством Горшкова Алексея Николаевича. За это время провел Олимпийские боев, 5 добился правления. Магомедов Рабадан, красный угольник. Синего угольника отдыхает Чайканин Роман, клуб Челленджер, город Кемерово. Боксер 2009 года рождения, так же как и его соперник. Во время занятий боксом провел в ринге 4 боя, 3 добился победы. Тренируется под руководством Серебрякова Романа Александровича. А курс приготовится к 3-й паре боксеров и командов Ислам Челленджер Изотов Александр, спортивный школ номер 1.
А в этом бою по единогласному решению судей победу одержал боксер красного угла